Слава тебе, Господи, что ты мне дал возможность испытать такое чувство, как повышенное чувство справедливости. Я не могу жить иначе и не хочу жить иначе. Я хочу жить по закону, по Божьему закону, по человеческому закону. Я хочу жить по правде, я хочу жить по совести, я хочу, чтобы была любовь. А что нам предлагают сегодня? Почему мы все сюда приехали, бросили свои семьи, свои дела, свой бизнес, работу? Почему мы вынуждены на своей Богом данной земле отстаивать у себя дома, устраивать митинги протестов, приходить к нанятым нам на работу людям с какими-то требованиями? Ну что это такое? Почему мы себя, как говорит Лина Костенко, Чувство привито нам меньше важности. Ну почему так? У нас что? Три руки или две головы? Да мы нормальные люди, мы нормальные европейские люди. У нас шикарная земля, которая может кормить практически весь мир. Только нужно голову, руки приложить к этому делу. У нас есть и газ, у нас есть и нефть, у нас шикарные леса, реки, вода. У нас все есть для того, чтобы быть богатыми, счастливыми. А что нам мешает? А мешает, оказалось, орган власти, которым мы дали возможность руководить экономикой и внутренней и внешней политикой государства. А мы от этого как-то отошли. Мы им доверили. Пожалуйста, вам белый дом шикарный, с э, большими кабинетами, дворцы культуры, Добавляя. большие дома, спортивные Добавляя. комплексы. Добавляя. Мы Добавляя. им как будто да. в... не, не, не. оставили. Да. А что да. они сделали? Они да. взяли и украли у нас это все. Мы этим не пользуемся. Поэтому мы долго искали, мы долго старались понять, ну почему так получается. Мы работаем, да. А результаты труда мы увидим. Мы живем у себя дома. И не можем чувствовать себя хозяевами. Оказалось, все намного проще. Когда Рима Николаевна и еще ряд юристов э, искали вот этот механизм, как же с нами, с жителями Украины, прокрутили наперски, мы пришли к одной простой и довольно-таки ну, понятной всем э, вещи. Алгоритм следующий. Когда... В 1991 году развалился Советский Союз, то мы стали независимым государством Украины. И все, что было в национальном богатстве нашего государства, осталось нам, народу Украины. Но так как мы не сидели в комсомольских партийных активах, мы все время работали и ну, малоактивный образ жизни мы занимали то вот эта комсомольская партийная верхушка, она быстро сориентировалась. Как э, национальное богатство при кармане. И сегодня мы имеем два десятка фамилий, которые ни дня в своей жизни не работали, ничего не совершили, но стали миллионерами и миллиардерами. Оказалось, что были созданы органы без тела, исполнительные советы и как они говорят? и и и, и, домы, и и рады а мы как территориальные громады как хозяева в этом участии не принимали они сами себя зарегистрировали вы понимаете почка зарегистрировала аппендицит и сказала что главное в организме вот эти два органа а вы организм будете теперь все время на нас работать а оказалось не так. Хирурги говорят, если вам этот аппендицит не нужен, он у вас заболел, нужно взять просто его и ампутировать, и выбросить. И дальше продолжать жизнь организма. Жить. И Рима об этом сказала громко. Что у нас есть законные представы для того, чтобы быть богатыми, стать свободными и счастливыми. И власть тут же отреагировала. Представители власти тут же отреагировали. Вот она, криминальная пятилетняя справа, и вот вам результат. Все, что можно было нарушить в этом уголовном деле, они нарушили. Во-первых, они не знают законов, они не знают конституции, они э, делают криминальные справы. Ну вот на черное могут говорить белое. Вы все помните суд Юлии Тимошенко, да? Так это политик э, как бы э, европейского уровня. И то издевались. А тут правозащитник, чистейший, кристальной души человек, и над ним система начинает издеваться точно так же. Как я могу называть себя мужиком или гражданином этой страны, если я буду мириться с этим э, беспределом? Я считаю, что сколько веревочки не виться, все равно край будет. Они за все получат. Но мне бы хотелось, чтобы они получили законным, конституционным способом. Не, тот, не тем способом, куда они нас толкают, мы туда не пойдем, потому что мы знаем и законы и Конституцию, и будем их соблюдать, и заставлять соблюдать их. Поэтому я уверен на сто процентов, что правда на нашей стороне, и она восторжествует. Рима будет с нами, и то дело, которое она Привнесла в наше средовище, оно будет жить и в конце концов Украина станет свободной, богатой и сильной страной. Слава Украине и слава Риме! Слава Украине и слава Риме! Еще одну, одну правду. Сегодня к нам на митинг приехали представители одной из политических партий, и хотят что-то нам вручить. Да-да, права Добрый день всем. Михаил Челяев, Луганская областная организация, организация партии Францмин. К сожалению, наш организации... Михаил Челяев, Луганская областная организация партии Фронтзмин юрист. К сожалению, глава организации Иарий Иванович Лиский сегодня не смог прибыть. Как раз в это время идет презентация программы «Объединенная позиция» у нас в Луганске. Поэтому наша организация доверила мне передать Риме слова нашей поддержки выразить наше общее мнение о том, что мы против произвола, мы против политических репрессий. Мы также, как и все вы, против преследования правозащитников. Последние два дня в самом центре Луганска стояла палатка нашей партии по сбору подписей в поддержку Рима Белоцерковской. Было собрано около тысячи подписей. Эти подписи вместе с резолюцией, те, кто эти подписи собирал, я передаю вам. Еще раз со словами поддержки Римы. мы вместе с вами в этой борьбе. Спасибо. Спасибо. Мы не обращались с какими просьбами. Люди решили так сделать. Ну, это хорошо, это результат того, что люди неравнодушны. И я бы хотел передать слово еще одному представителю Луганщины. Это наш коллега Сергей Шакун. Он хорошо знает Риму. Пожалуйста. Спасибо большое, Игорь. Добрый день. Украина. Добрый день, Северодонецк. Ну, то, что творится сейчас, когда на правозащитника заводится уголовное дело за то, что мы в 2007 году вместе с Римой отстаивали интересы жителей, ну, отстаивали интересы жителей города Северодонецка при территории и проводили акцию протеста. Может кто-то из вас здесь был, я лично был тогда, и никаких правонарушений со стороны Римы не было. До того момента, даже когда я уехал, все, не было ничего. Мы помним начало этого дела, когда оно было шито белыми нитками, когда ей э, инкриминировали остановку работы строительной бригады. На сегодня власть, я не назову это иначе, как политический заказ, хочет убрать Риму э, с политического Олимпа э, Луганска, Луганской области, так и Украины. Это дело не было доведено в суде города Северодонецка, когда шесть тех же судей отказались от ведения этого дела. То есть его передали в город Рубежно, и там нашелся такой Рубежанский Киреев, который этой сильной женщине выносит постановление и хочет взять ее под стражу, под суд. То есть убрать ее перед выборами от нас. Ну, я могу сказать, что у власти мозги по всей, всей, вероятности поотсыхали, если она такое делает. То есть это было тогда и у мэра вашего Грицейшина бывшего, который бедняга звонил, Рима на тот момент была помощником у Миши Поживанова, у народного депутата. И Грицейшин через 6 лет, хоть это был выходец народного руха, позвонил Живанову и говорит кого ты, кому ты дал удостоверение народного депутата, что она меня здесь замучила мэра города Северодонецка Рима на тот период замучила полностью жалобами, то что нарушается права граждан города Северодонецка. И тогда Миша сказал, говорит, я рад то, что я дал Риме помощника народного депутата, если ты через 6 лет засранец, нашел мой телефон и позвони. То есть, а сегодня они хотят через суд рубежанский юрисдикция которого не распространяется на город Северодонецк они хотят упрятать Риму. Мы говорим нет. И говори, то есть, Игорь, ты извини, ты говоришь, без политики, без политики здесь не обойдется. Ты знаешь, что я возглавляю областную организацию Радикальной партии и все силы приложу. Я сейчас полчаса был назад у Рима, я с ней разговаривал, был в среду, был в субботу. Нет никаких вопросов, нет пиара. Нам надо объединяться и защищать друг друга. Эта власть ломится, ее нет уже. То есть партию регионов не надо трогать, это колос на глиняных ногах, он сам скоро упадет. Но самое главное, поймите, объясняйте люди, что коммунисты и партия регионов это одинаково. Люди сейчас, наши луганчане, уходят от партии регионов, но идут на сторону коммунистов. То есть раньше были коммунисты, стали регионалы, поменяли буденовки. Сейчас происходит наоборот. Нам надо объяснять, что этого не должно произойти. Люди добрые, давайте объединяться и быть вместе. Вместе защитим Риму.